И всем привет! Сегодня с вами Чипсик. Сегодня я вам хочу показать один хороший бой. Давайте пойдем на миссию. Я не хочу сильно напрягаться сейчас. Давайте 2 на 1. Ну, очень, конечно, честно. Так, сразу так берем. Давайте без траты дам. Без траты, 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 без траты. Без траты, без траты, без траты, без траты. Давайте. Блин, он туда пошел. Ну ладно. Это что было? Он меня как-то вынес. Я не понимаю как, но он меня вынес. И это в глазам своим не поверю, то есть не померю. Ну ладно. Не первый раз тоже. Не нравится мне его маска вот эта. Ну все, видите, такая. Он каждый хоть регенит хп. Все, чувак, ты сдох. Ай-яй-яй, еще и в себя. Ну просто бог. Давайте еще один боек. Вот тут уже, правда, 2 человека. Давайте я хожу Эдуардом. Да, Эдуардом. Хожу так Эдуардом и сюда красиво залазю. И ставлю сюда балку красиво. И сюда ставлю охранника красиво. Давайте вот так. Потом делаю красиво. И загоняю его туда красиво. 2, 1. Ай, не успел. Ну, я, по крайней мере, к другому его подпер. Вот этот ас и Гектор. Ну ладно, ну что ты сделал? Ты типа хотел меня без траты дать? Блин, страта, я не успел джекпак взять. Я обычно только минку ложу, прыгаю и сразу беру. Джекпаки тикаю. Ну, в этот раз не получилось. О, он стал к своему отли. Ну, блин. Ты что, издеваешься мне, чтобы за тобой по карте бегать? Давайте вот так ставим балку. Мне надо, чтобы вот этот Гектор еще не ходил. То что меня он задалбает. Мне надо, чтобы 2 зажарить. Ну, ас, хоть ты не ходи, а. О, ну хоть чуть-чуть зажарил. Так, Гектора я убью. Вот так беру, просто кидаю перчу. Беру просто... И бью с этого. Куда? Я же забыл, что у меня перчатка стоит. Надо было ближе. Вот что ты делаешь, Федя? Ну что ты делаешь? Я же тебя сейчас такого самого оружия, если у меня есть, я не помню. По-моему, было где-то такой какашка. Ну, пофиг, короче. Главное, что я помню, что сейчас я этого зауроню хорошо. 1, 2. Все, дал. Вынос. Ну, вынос, как бы не вынос. Удар. Вот дебил еще и себя замедлил. Вот это я поздравляю таких раков. Так, давайте сейчас возьму туда телепорт. Охренеть сейчас. Смотрите, вот это сейчас бах. Зачем я себе кинул телепорт 2 раза? Ну ладно, пофиг. Сейчас я бью его 2 раза. Так, тыдых. Ну и 2-й раз прокосил. С кем не бывает. Всем такое бывает. Так, у него 260 хп. Ну, 261. Это очень мало для меня. Как бы, бо у меня 1173.
Давайте я его сейчас бариками немножко побью. Все, последний барик. И давайте буду с этого бить. 132, ого, я думал 120 снимет. Как всегда, то 132 прям, ну ладно. 94 хп у него остается. И я беру джекпак, все видели, я сразу взял. И даю вынос. Так, тудух. Стой, дай мне свою шапку, она у тебя все равно калечная. Ура! Говно шапка. Ну, я думаю, на этом все. Сегодня с вами был Чипсик. А если вам понравилось это видео, поставьте на него лайк. А с вами был Чипсик. Всем удачи, всем удачной игры.